No. The work is pressure on him. No. He can choose him. Second. Go 12 rounds all day. He ain't in better shape than you. He's tired. He's tired. Ну вот говорят, что устал соперник Владимиру. Да, действительно устал. Тем не менее, у Ваха очень серьезная накачка там впереди. Его заставляют идти вперед. Идти вперед и прессинговать. И не давать хозяйничать Владимиру в ринге. Вот посмотрим, как будет выполнять э, поляк это указание. То, что характера у него хватает. И крепкой головы хватает. И сил. Ми це вже побачили. І навіть пропускає, що часто він викидає руку на зустріч, що може бути небезпечним. Зараз вдало Ді Володимир. І, До речі, от, радили йому в куті не, не клінчуватися, уникати клінчев. Да. Непростой бой, при тому, що дійсно. Полное доминирование Владимира Кличко в этом поединке. Но не забудем, что это супер тяжелый вес, и впереди еще половина боя. Пропуская Лейде вперед польский боксер. Шалена зарядженность, великие у Мариуша Ваха. Да. Ну и голова. Да. Но ну, надо сказать, что действительно Вах э, выполнил э, установку тренера в углу и честно шел половину раунда седьмого раунда вперед. Но, конечно, вот эти вот пропущенные удары действительно его очень сильно изматывают. Удалось Владимиру остановить этот прессинг. И тем не менее, и тем не менее, по-прежнему опасен. По серия и успех. тут. что нормально. Но, но теперь, теперь, да, теперь надо добивать. Теперь надо добивать, потому что подрастерялся поляк. тільки чистих ударів пропустить, да ще еще кого. І все одно стоять на ногах. І ти вперед, ще й правою пробувати. А правая увага може бути небезпечною, коли він так докручує. Китицю в нього були далі. Бої. Виграні саме затікачим ударом.